Вот, если если смотрим на насос вот со стороны надписи rotation именно вот так вот у нас на э, насосе на корпусе насоса и на задней крышке есть указатели вот в сторону которую уходят стрелки если две стрелки у нас сходятся и они со стороны вот надписи rotation показывают вправо значит насос правосторонний то есть вот смотрим вправо ушло значит правосторонний для того чтобы заменить вращение мы откручиваем заднюю крышку вот у нас задняя крышка держится на четырех вот таких вот болтах под шестигранник. Мы откручиваем вот эту крышку, четыре болта, и у нас эта крышка должна э, на 180 градусов, градусов развернуться в другую сторону. То бишь, если мы смотрим на насос вот так вот, мы его снимаем и поворачиваем на 180 градусов вот в эту сторону. Просто разворачиваемся. И теперь у нас с другой стороны есть стрелочка. Вот такая вот половина на крышке. Она, если ее развернуть в другую сторону эту крышку, она, соответственно, сойдется с этой стрелочкой. И э, если мы будем смотреть уже на сайт, да, вот так вот, он настанет нас станет левосторонним. Две стрелочки сойдутся в этом месте.